Останавливает гаишник-запорожец, а тот полон пьяных мужиков. Выгнал он всех из машины, документы проверить, а их 17 человек. Гаишник в шоке, всех сразу в участок. Наутро они протрезвели, вызывает их начальник райотдела. «Мужики, все прощу, только покажите, как вы там уместились». Мужики выходят на улицу и начинают потихоньку упаковываться в машину. 16 влезли, а один ну никак не помещается. Те ему и говорят: «Слушай, может, тебя вчера с нами не было?» «Ну что вы, мужики, а кто же вам всю дорогу на баяне играл?»